Ладно, я побежала. Какой-то, ничего себе, большой, вот такой вот. Ты знаешь, что это за жук? Не-а. Не знаешь, что это? Это жук-олень. Не носорог, но олень. Да. Вот эта огроменная улитка, вот эта, так он больше ее. Попробуй палец тоже показать, чтобы размер увидеть. Прислонись. Я боюсь, чтобы он не упал. Да, он такой сейчас в суровой, агрессивной позе. Типа не подходи ко мне. Кусну. Ну дай мне какую-нибудь палочку сейчас. Близко не подходить. Это жук-олень. Как называется? Смотри, кусает. Олень. Олень? Кусает. Ух ты, кусил. Суровый парень, суровый. Знаете, какие, видите, какие усы? Клешни у него вон клешни. какие. О, суровый, суровый. Суровый. Сильно причем, смотри. Спроси у людей, знаю. Сильно, Спроси сильно. мальчика, я не знаю, как называется эта голова у этого жука. Что опять не попадет? Клешни. Ладно, иди Это отсюда. клешни Это- у него. Где тут? Он здесь ползал или вы его увидели? Не, он тут и сидел, да его... Эти жуки какие-то все время парами ходят, друг к другу прилепившиеся, причем попами. Это в Богородицке таких и много. вот Мы здесь даже, тоже. по-моему, в Таиланде видели такие И же. вот здесь тоже вот. Ага. Ходят, в общем, вот так. Срощенные попами. Вон еще какой-то. Они на видео кажутся маленькие. Хотя на самом деле они размером с полпальца. Слушай, у него... нет, все нормально. Мне показалось, что у него клешни. Ну такая штука какая-то. Это не таракан? Нет, это какой-то, я вообще не знаю, кто это. Реально с полпальца. А кажется, что маленький. Интересно, а с моим большим пальцем? Он положил, это твой большой палец. Он. Ну да. Такие вот обитатели тут. Да, я боюсь только, как бы его не насыпали. Да? Сорок. Наконец-то мы его... Да, мы видели самку. Вот она без рога. А это вот И самца мы тоже видели. огромный носорог. Вот такой. Ну, не получается с пальцем, с полпальца. Давай я сейчас... Рог ему покажи. Не, ну... Он. Ну, видно рог, в принципе. Во, вот так видно. О, какой рог у него. Классный рог. А вот жужелица огромная. Да, она так быстро бегает, что мы не успеваем ее снимать. Но она реально большая, почти как жук-носорог. Ну, в общем, убежала. Ползет. Как трактор. Вот она, горлица местная. Жирная. Да, больше, чем европейских, поэтому и кричит громче. Басом, да, вообще. Угу. Блин, у меня камера снимает ужасно. Из-за дерева. Дятел полез в скворечник. Вон он. А вон там еще одна голова торчит. Там, Да, где-то второй дятел тут. за деревом. Ага, вон второй. Синичка над ним пикирует. Кто-то непонятно кто. Прыгун какой-то. Это дрозд. На дрозда похож, но, по-моему, не совсем дрозд. Хотя грудь не пахнет. Ну вот именно. И, по-моему, у дрозда таких длинных ног нету. Хотя, может, и дрозд. Просто такого типа Он тут. еще не пугливый. Может, что вообще птенец?